Привет всем! С вами Виктория. Сегодня мы будем делать грибочек. Для этого нам понадобится любого цвета пластилин. Я возьму зеленый. И у меня есть еще пластилин. Нам понадобится ножичек. У кого ножичка нет, ничего страшного. И вот такие блестки. Можно просто блестки. Но надо, чтобы обязательно были стразики. Начнем жить. Чтобы сделать грибок, нам понадобится скатать пластилин вот так. Примерно вот так. Вот. А потом, чтобы он хорошо резался, можно поставить его на батарею. А пока наш пластилин греется, нам понадобится еще любого цвета пластилина. Совершенно любого можем их смешать и получится разомнем его, чтобы было бы, чтобы было хорошо, он хорошо делался. И катаем круг. Вот такой кругляшок у нас получился. Вот такой. Теперь надо его прижать. Что получился? Примерно вот такая тарелочка. Из этой тарелочки мы делаем шапочку. Еще немного придавим и делаем шапочку. Опускаем вниз немного примерно до вот такой степени. Вот, как стрелочка. И смотрим, как у нас там пластилин на батарее. И не забывайте его переворачивать. Он может растаять и засохнуть. Потом не отодрешь. Вот такая шапочка у нас получилась. А чтобы на ней был... А чтобы это был как мухомор, мы сегодня делаем его. Мы возьмем наши стразики, стразики красненькие стразики, нам понадобится совсем чуть-чуть, и будем по одной прицеплять. Примерно вот так. У меня вот так вот получается. Вот так у нас получилось. Надо посередине еще делать. Вот, вот так у меня получилось. Вот. И немного выгибаем, как тарелочка. Вот. Тарелочку. Вот так. Это откладываем в стулочку. Теперь типа, мы убираем. Надо следить за ним и катаем. Примеряем, подойдет ли или не подойдет. Подходит. и вставляем. Не вставляем, а приделываем аккуратненько. Вот такой замечательный грибок у нас получился. Вот такой нормальненький грибок. А там у него... Вот так. Короче, этот мухомор.